друзья мои, подписчики, кто смотрит мой канал. Вот такая ситуация, что-то какой-то второй день света нету. Очень сильный ветер. Вот, и много пожаров, сухо у нас очень. Так что вы, надо слышать, что у меня работает. Это мой генератор, вот, который свет вырабатывает. Я вот, как бы его завел сейчас. В прошлый раз я не мог завести, возил как бы типа на ремонт, но ребята завели. Так что теперь он у меня работает. Очень хорошая штука на данный момент. Вот, ну пока сильные приборы, такие как насос, холодильник, я не подключаю, потому что он слабенький для этих вещей. Ну и может один холодильник-то он и потянет. Вот, ну пока что обкатку проходит. Пока как-то так. Ну, что могу сказать. Много ситуаций с этим ветром случилось. Хороших вещей. Приходится воду набирать в колодцы. Но одно благо есть, что колодец у меня есть ведро. Вот, в ведре я это набираю. На быка надо поить. Набираю. Поправить надо. Набрать водички. Ну да. Все, поехали. Аккуратненько. Опять слева. Ладно. Боком будем. Также понимаете, что ветер создал проблему не только со светом мне. Свет-то ладно. Вот создал проблему с сеном. Вот у меня такой сильный был, что вот представьте, что он макушку снес. Там все упало. Как не знаю что, как игрушечный. С того капли тоже. И стоя он даже чуть-чуть задел. Вот видите? Просто сильнейший ветроган. Что-то. Я такого не ожидал, что когда-то будет. Такого ветра у нас никогда, конечно, не было. Вот это впервые за все время, потому что сухота стоит. Вот видите, все уже, листья облетели. Еще октябрь месяц только начался. Вот, а листьев уже нету. Так что вот такие вот дела. В чем, конечно, плюс в деревне, что если даже тебе выключить свет, вот у меня, но нету воды. Пошел, набрал ее в колодце ведром. Вот. Скважина, конечно, посложнее. Вот, ну, взял генератор. Как будто как знал, что когда-нибудь мне пригодится. Все лето он стоял. Вот. Сейчас корову выключил остальные приборы, которые там буду подключать воду, чтобы коров напоить. Вот. Ну, как бы так. Из сложных ситуаций всегда есть выход. Так что такие вот дела, такие мои друзья. Конечно, осень очень сухая. Не ожидал такого. Так что всем до новых встреч. Кому было интересно, подписывайтесь на мой канал, ставьте ваши лайки, пишите ваши комментарии. До новых встреч.